Горькая чаша Евамот 65Б 66А. Жена Раби Хии рожала очень мучительно. Переоделась она, чтобы муж ее не узнал. Пришла к Раби Хии и спросила, лежит ли на женщине заповедь плодиться, размножаться. Нет, ответил он. Пошла и выпила горькую чашу средство, делающее женщину бесплодной. В конце концов, открылось это дело, и раби воскликнул, «О, если б ты родила мне еще один плод своего чрева!» Сказали Иуда и Хиския, близнецы братья Апази и Тави, близнецы сестры дети Раби Хи, мудрецы сообщают, что у Раби Хи рождались близнецы, поэтому беременность была очень тяжела его жены. В то же время оба его сыны известны, мудрецы и праведники, неоднократно упоминающие в талмонической литературе, а согласно традиции Гаону, дочери были матерями обширных семей, и среди их потомства были выдающие мудрецы, например, Раби Шимон бен Пази, который известен по имени своей матери, один из дочери Раби Хии. Итак, мы видим высказывания различных мудрецов, их мнения, и как высказал именно, что заповедь плодиться, размножаться, она не лежит на женщине, и такому выводу пришли многие ортодоксальные евреи. Однако мы видим Раби Шауль, который именно принял нашего Машьяха Ишуа, у него другое мнение, которое мы уже приводили, где сказано на живых словах Торы, где говорится прямо, именно в Торе обязанность плодиться, размножаться, как на мужчине и на женщине, ибо Бог обратился, как мужчине и женщине, словами плодитесь, размножайтесь. Поэтому 1 Тимофея 2,15 мы читаем, а, об этом так, что сказано именно, что жена спасется через чадуродие, что именно заповедь лежит также на женщине плодиться, размножаться.